Лара Лоуб – документальный фильм, рассказывающий истории 63 женщин родом из Абхазии. Своеобразный портрет современной абхазской женщины. И абхазской не только и не столько в этническом, а в гражданском плане. Автор идеи и сценарист фильма Инесса Лакоя много лет живет в Москве и ведет авторский сайт «Это мы», для которого берет интервью у интересных соотечественников, преимущественно женщин. Фильм – логичное продолжение этой деятельности. Этот съемочный процесс, он был довольно-таки тяжелый, и во время съемок мы испытывали разные чувства с Анастасией, потому что бывало, что мы сняли женщину, она уходила, мы радовались вместе с женщинами, мы, бывало, иногда плакали, и очень часто испытывали, хотелось даже обнять женщину, потому что иногда для того, чтобы утешить, потому что была грустная история, а иногда для того, чтобы просто обменяться теплом. Мы просто получали удовольствие от процесса, от общения, от опыта и погружения в мир женщины. И мне кажется, мир женщины, он глубокий и многообразный. Вначале это было интуитивно, это были знакомые, а потом нам помогали друзья. Мы находили каких-то ярких женщин, не обязательно успешных, разных женщин, разных профессий. Со своей идеей девушка обратилась к Анастасии Хварцке. Она ведет свой творческий блог с фото и видеозарисовками в Инстаграм. Одна из особенностей в работе Анастасии – то, что все снято на телефон, как и фильм «Лара Лоуб», режиссером и оператором которого стала Анастасия. Дело в том, что я вообще, в принципе, занимаюсь любительски видеосъемкой и планирую развивать себя в направлении мобильное фото, видеоискусство. Я обучалась, прошла несколько курсов. Естественно, когда получила предложение от Инессы, единственное, что я могла предложить, это себя и мой телефон. Нас это не смутило, потому что 21 век и очень такие хорошие, достойные вещи можно делать грамотно на свое мобильное устройство. Были представлены женщины разной национальности, рассказать о том, как они живут. У каждой есть своя история. История минорная, мажорная, то есть какие-то тревожные моменты, какие-то счастливые, смешные моменты. Просто показать женщину Абхазии в современных реалиях, как она живет, как она мыслит, как она думает, о чем она говорит. Изначально девушки работали вдвоем и не имели больших амбиций на свою будущую картину. Ныне продюсер фильма Белла Агарба, учредитель Абхазо-Российского фонда поддержки развития науки и культуры «Иналаст», была одной из героинь Лара Лоуб и очень заинтересовалась этим кино. Именно она предложила авторам попробовать выставиться на фестиваль. Теперь фильм будет представлен на Сочинском международном российско-британском кинофестивале СИФА. Определенную оценку он получил хотя бы потому, что мы попали в этот состав фестиваля, и это очень для нас лестно, потому что никто не претендовал на какие-то лавры с точки зрения профессионализма, потому что нет, грубо говоря, нет из нас никого специалистов конкретно по документальному кино, если говорить точнее. Поэтому одно то, что дали оценку и отобрали из 400 с лишним заявок, это для нас, конечно, имеет определенный. Снято 2 материала, это короткий и полный метр. Короткий 40-минутный будет представлен с 5 по 9 ноября в городе Сочи на российско-британском кинофестивале СИФА. В качестве страны-участницы мы принимаем участие. На английском, на русском частично, потому что у нас есть абхазский текст, абхазские интервью на абхазском языке, поэтому обязательные условия, конечно, 2 рабочих языка должны быть в виде субтитров. С учетом того, что я работаю в этой сфере, немножко по фонду, я имею в виду, уже провела какой-то ряд переговоров с определенными организациями. Есть предложение участвовать на следующий год в кинофестивале в Крыму. В творческой команде были и мужчины. Монтировали фильм Беслан Лагула и Пата Симония, композитор, аранжировщик, автор музыки к фильму «Лара Лоуб» Тимур Агарба. По его словам, вопросы исчезли, и появилась музыка, когда он увидел еще только черновой вариант фильма. И когда мне в руки попал черновой материал, все вопросы сразу отпали, потому что ты видишь
реальных людей, реальная история, это не постановочное ничего, то есть человек рассказывает какие-то свои очень личные темы, затрагивает. Они были на позитиве, кто-то вспомнил о потерях, кто-то еще о чем-то. И моя задача была, она совершенно маленькая, может значимая, но маленькая. Мне надо было музыкально отобразить то настроение, которое мы видим в кадре. Не знаю, насколько это все получилось, но я хочу поблагодарить еще раз вот девочек за такой энтузиазм на пустом месте взять и сделать такой хороший большой шаг вперед. Важно отметить, что ни Инесса Лакоя, ни Анастасия Хварцкие не имеют прямого отношения к киноиндустрии соответствующего образования. Отсюда особенно ценно, что фильм отобран среди сотен на кинофестиваль. Все женщины в фильме рассказывают свои реальные истории. Разные, но настоящие. Настоящая палитра женских мыслей и судеб нашей страны. Когда состоится абхазская премьера, пока неизвестно, но творческая группа надеется показать фильм на родине до Нового года. Элеонора Гилаян, Сасрыку Агуха, Абаза ТВ.